автостоянка Шевченко, 18 А, юридичная адреса. Пила взята с аукциона. Вот у нас 28 января 1997 года. Это был первый земельный аукцион в Житомир, на котором я получил право аренды на 10 лет. материал. Вот После истечения 10 лет по украинскому законодательству я пишу заявление. Это заявление. Это 97 год. Я дозвел продолжение. продолжение аренды земельной делянки. Это 2007. -й. Это пятое, 1 первое, года на имя Головы Шелучин Веры Тимофеевны. Вот, это... он, вот она рассмотрела это заявление, вот исходящий документ, и вот она дает резюме. Резюме. Прошу разглянутый Значит... Это заявление пришло на рассмотрение ревента вот вы видите, а вот рельянка дает распоряжение на основании моего заявления. Прошу исполнить необходимые работы по технической документации. Есть? Вот э, это что у нас? Мне пришло, приходит письмо 18.01.2007 года за подписью Ревенко, что для Подальшей использования автостоянки мне необходимо предоставить следующий документ, который я предоставил. Мне необходимо было произвести согласование между установлением зовнешних меж делянки и произвести техническую документацию. Вот это. 2000... Вот это мое заявление, и вот это распоряжение Ревенко, о том, что они рекомендуют Житомирскому мискому центру земельных видносов КП, коммунальное предприятие при исполнении, произвести техническую документацию. Вот мое заявление про проплату и обязательства, и что проплату я гарантирую за выполнение работ по, по оформлению документов. Вот это заявление. 12.02.2007 года. Так, сторону. идем дальше. Значит, вот у нас документ Житомирской мискарата, выкладчик комитет. По видому, э, значит, что они пишут, что они э, как это по-русски Сообщаешь. Сообщаешь, что вас, э, ваш лист разглянуто и мне пропонуют... Договор. Нет, вызначена предрядная организация коммунальное предприятие Житомирский миски центр земельных микросов. То есть в распаков. Там есть коммунальное предприятие, которое готовит эти документы. Теперь, что касается документов. Документов, документы мне заставили делать два раза. Первый раз эти документы я сделал в 2007 году. Сейчас я вам дам материал и сфотографирую. Вот. А, хватит эфирного времени для вас. Ой, не Значит так, вот в 2007 году коммунальное предприятие сделало мне договор про разработку технической документации из землеустройства еще до складания документа еще по случаю права на землеустройство. Вот этот договор от приема передач.